Всем привет! Все мы любим сериал «Игра престолов». Переживаем за героев и восхищаемся ими. Но давайте подумаем, если бы мы были с ними частью одного мира, стали бы мы ими восхищаться или наоборот презирать? Мания величия Дейенерис. На момент начала событий Дейенерис 14 лет, и она находится под влиянием своего деспотичного брата. Но как только она выходит из-под его влияния, у нее появляется уверенность, что она должна сесть на железный трон и править, и что без нее простые люди Вестероса никогда не смогут жить хорошо. По сути, если сравнивать Дейенерис и Серсею, представительница дома Таргариенов еще хуже. Ведь чтобы она пришла к власти, народу придется пережить очередную войну, а хуже этого ничего нет. Снова будут гибнуть солдаты, а у крестьян будут отнимать последние деньги и припасы для содержания армии. Даже если не учитывать войну, сомнительно, что Дейенерис преуспеет в управлении государством лучше Роберта Баратеона или Серсеи, ведь она никогда не была в Вестеросе. К тому же в первую очередь ей придется решать проблемы, которые она же сама и создает. Она привозит в Вестерос огромную орду дотракийцев, которые живут грабежом и насилием, и после войны вряд ли станут заниматься земледелием. А если она всех их оставит в своей армии, то опять же, их всех придется кормить простому народу. Да и с драконами непонятно, что делать. Полстраны будет на них работать, чтобы прокормить, и несчастных случаев вряд ли удастся избежать. Конечно, все эти рассуждения не имеют силы из-за фэнтезийности мира Мартина, ведь Вестеросу угрожает армия мертвых, и Дейенерис со своими драконами и дотракийцами как раз и нужна для спасения людей. Правда, и здесь есть косяк. Один из драконов теперь не на нашей стороне, и он уже разрушил стену, которая защищала людей от мертвых. Властелины Старки. На момент начала повествования Хранителем Севера и лордом Винтерфелла уже 15 лет является Эддард Старк. Это очень благородный и честный человек. Он действительно является хорошим правителем и пользуется уважением всех своих вассалов. А его дети унаследовали от него преданность долгу и повышенное чувство справедливости. Однако в двух войнах, восстании Роберта и войне Пяти Королей, Старки защищают исключительно интересы своей семьи. Если еще в восстании Роберта был свергнут деспотичный безумный король, то войну Пяти Королей Роб развязывает из-за своего отца и сестер, уводит на юг армию, а север оставляет беззащитным, в результате чего на севере начинаются беспорядки, учиненные Рамси Сноу. Затем на северные земли нападают железнорожденные. В итоге война проиграна, многие дома перестают существовать, отцов, потерявших своих детей, и детей, оставшихся сиротами, не счесть. А ведь по сути Эддард Старк отправился на юг по своим личным мотивам, чтобы помочь своему другу детства Роберту, а в результате пострадал весь север. Хал Дрога. Невозможно им не восхищаться. Это очень искусный и одаренный воин, и в своей жизни он не потерпел ни одного поражения, о чем свидетельствует его длинная коса, которая никогда не состригалась. И он по праву считается одним из лучших убийц в мире. Но если бы мы с Дрого были частью одного мира, разве можно было бы найти повод для восхищения? Ведь дотракийская орда везде сеет только горе и смерть. И кто в самом деле является героем, возможно, которого не все заметили, так это Миега, колдунья, которая в очередной уничтоженной деревне была целительницей и лечила людей. Ей хватает силы духа, чтобы отомстить ценой своей жизни. Лорд Фрей – мудрый правитель. Во время восстания Роберта Баратеона Уолдер Фрей не спешил вступать в военные действия, и даже в ключевой битве восстания на Трезубце он приводит свое войско с опозданием и принимает сторону восставших
уже после гибели Рейгара, когда исход битвы был ясен. Скорее всего, он выжидал нужный момент, чтобы наверняка принять сторону победителей. В «Войне пяти королей» Уолдер Фрей также не спешит выступать на чьей-то стороне. В обеих этих войнах дом Фреев не заинтересован, и тем более никакого интереса нет у простых солдат, которые просто хотят вернуться домой. Так что довольно мудро сохранить своим людям жизнь, а не биться за чужие интересы. Если понравилось видео, поставьте, пожалуйста, лайки и подпишитесь на канал. Всего доброго.